Ребята, и с вами сегодня я, и мы продолжаем проходить игру Метель, вторую главу. Просто сейчас предысторию расскажу, то что я сейчас тоже записывал, и там последняя головоломка по математике. Я тупой по математике. Я вчера двойку принес, это была имба. И в общем, я посмотрел у ютубера прохождение. От этого кода запомнил, зашел в игру, у меня все сбросилось. Я так обрадовался. В общем, сейчас мы проходим игру за Эмили, главу за Эмили. Мы ничего слушать не будем. Прочитайте. Потому что я устал. Честно. О, да. Еще голуби. Да, хорошо. Так, в общем, делаем все. И, наверное, быстро. Потому что я, в принципе, устал. Так, берем отсюда гаечный ключ. И делаем все безошибочно. Нужно поскорее найти выход. Я это и делаю. Так, лист бумаги, окей. Тут ручки нет. Это печально. Так, значит, открываем. Тут код, блин. Кстати, может попробуем? Код, который у меня уже есть. 5. Реально работает. Это вообще все отлично. И, кстати, сейчас мы уже пройдем на новую концовку. С вами. Заперто на ключ. Тут ничего нет. Так, тут тоже. Тут лед. Нам его не отломать без кое-чего. О, господи, сейчас бы маньяк вошел бы, я бы обосрался. Закрыли. Так. Кстати, в этом шкафчике был раньше кое-что. Так, это мы уже видели. Вы тупые. Так, свет там все выключил, надеюсь. Надеюсь, он ничего не заметит. Я тоже так надеюсь. Смотрите. Опачки. Все, сейчас секретная концовочка у нас будет. Если он, блин, не пойдет сейчас. Да, код 485 у нас. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то... Я забыл закрыть. Давай. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Нет, не замечу. А, ребят, пока он меня убивает, подписывайтесь на меня и ставьте лайки. И не забывайте про колокольчик, чтобы всегда быть первым в моих новых видео. Да, отлично, как было, понятно все. Да, пока Эмили задыхается, это было имба. Это она видела перед смертью, типа. Так, отмычка. Отлично, погнали. Значит, лед. Блин, а я не уверен, то, что там будет ключ именно. Так что погнали. Проклятие. Ты что там шумишь? А, Нога! это имба. Ага! Попал! Я не успел положить. Вы проиграли. Боже. Окей. Значит, надо вообще делать все быстро. Закрываем сразу.
Я согласен с тобой, Эмили. Так, сразу быстро открываем. Тут 485. 485, отлично. Открыть. Что тут лом, отлично. Так, значит, свет выключаем. Щекол, да? Вот так. Холодос. Вот так. Блин. Надо вообще сейчас быстро там брать ключ, сюда его ложить и бежать обратно. Твою же. Ты что там шумишь? Открывайся быстрее, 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 быстрее. Секретный ключ есть. Мне жопа. Мне жопа, мне жопа, мне жопа, мне жопа, мне жопа. Да ты... Да не... Да чёрт. Я не буду подписываться на ваш YouTube канал. Я не хочу. Блин. Опять. Короче, главное не наступить в капкан. И все. Ну, ящик заперт, но открою. Отлично. Погнали. Нужно поскорее найти выход. Нет, тут ничего нет. То закройся. Так, давай. Ну, 4, 8, 5. Ручка. Так, если так, то лом. Я знаю уже где. Нет, тут лома нет. Странно. Так, нам нужно найти лом. Я тебя понял. Так, еще раз. Давай, попытка номер, 2. Твою же. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Так, если сейчас, не сейчас, то главное, чтобы не сейчас отнес фигню эту. Уже остановись тут. Да ты урод. Не, спасибо тебе большое. Погоди-ка. Спасибо. Здесь кто-то был? Нет. Ну, вроде все. Да иди ты. Не знаю, надо начинать. Потому что он пошел за это. О, боже, как же. Еще раз. Как же я уже, блин, Нужно задолбался. поскорее найти выход. Тут опять ничего нет. Блин, как же это бесит уже. 4, 8, 5. Тогда-то я, блин, записывал вообще полчаса. То вы не знаете, как это, блин, было. Наконец, когда мне все слетело, я так взбесился. Приветствие, блин, долго отрабатывал. Пипец. А, отлично, я знаю теперь, где лом. О, боже. Да, он тут. Что, давайте. Так, все закрыто. Холодос. Пам-пам. Твою же. Открывайся. Вот за черт.
Передал. Надеюсь, он ничего не заметит. Фу, я успел. Давай, иди, относи. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет, тут никого не было. Я тебе отвечаю, мужик. Отвечаю всей душой своей таджикской. Ой, осуждаю. Все, иди относи. Все отлично. Он отнес. Секретная концовка уже у нас в кармане. Так, значит, двери мы не закрываем, потому что он спалит. Отлично. Значит, забираем сюда ножницы. Ножницы забираем. Ключи. Тут ничего нет, отлично. Предохранитель. Значит, все, секретная концовка уже у нас есть. Отлично. Ножницы вот так. Нам нужно ведро. Нет, Что там шумишь? Ведро. Отлично. Закройся, дебил. Так. Я на месте. Мистер Маньяк. А? Погоди-ка. Подожди. Здесь кто-то был? Мне кажется, я дверь не закрыл. Вроде все на месте. Да. Вроде все на месте. Я не уходил. Я хорошая девочка. Видите, какая хорошая девочка. Да. Очень хорошая. Значит, тут вот это предохранитель имеется. Отлично. Значит, сюда. Вот так сразу тут надо открыть. Далее мы идем сразу с ведром. Свет, щеколда. Отлично. Включить, набрать воду, выключить. Вот так. Включить свет. Вот так. Далее. Подтянуть. Дебила. Масленка, отлично. Значит, сейчас будет мегаплан капкан. Мы включаем. нет. Что там шумишь? Включаем компрессор и сейчас быстро. Как спиди-гонщик идем к нему в комнату. Потому что у него там есть, где можно набрать масленку. Компрессор. Давай. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Хе-хе, домой. Домой. Просто ты бот, чё? Ну ты слитый. А что, ничего тут нет. Погоди-ка. Я все предусмотрел, я все закрыл. Здесь кто-то был? Нет, тут никого не было. Никого. Вроде все на месте. Да вообще ботик слитый, чел. Все просто домой.
Смазали, завертели. Отлично. Теперь мы идем сюда. О, вот. Так, значит, вверх, вниз, вниз, вверх. Нет! Вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вверх. Так что ли? Твою же. Успел. Успел. Фух. Фух. Фух, ребят, это жестко, это жестко. Там шумит! Господи. Я что-то сейчас испугался. Секретная концовочка подъехала, ребята. Смотрите. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Значит, все, погнали. Все, вот тут ждем, пока нам Попробуй откроют. позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Все, быстрей. Быстрей. Чел, иди сюда, я в тебя верю. Ребят, 16 минут, это имба. Мы смогли. Он приехал. Помогите. Ага! Где ты, черт возьми? Подожди, а это случаем не Алан? Стоп, это может быть Алан реально? Да, Ты тварь! Это из-за тебя он сбежал! да, это Алан, 100%. Это Алан, потому что Фэск. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Быстрей, быстрей, быстрей. Чел, помоги. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегом. Попалась! Спасибо. Да реально Я Алан. выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого Да, места. Алан, все, ура, мы уходим. Мы сбежали с Аланом еще раз. А вы сбежали от маньяка и помогли выбраться другой жертве. 9 минут, фух. Ну что, ребята, в этом ролике мы даже прошли на секретную концовку эту главу. А завтра, или может даже сегодня, если вы наберете 3 лайка, я уже пройду историю за Юджина. И уже потом, через несколько, может, месяцев, когда-нибудь летом, я запишу видео, когда выйдет глава за Адель. И это будет имба. А с вами был я, как всегда. Всем удачи и всем пока.